Дорогие друзья, сегодня у нас по традиции уже много лет мы вот от штаба татар приходим на день рождения Николая Васильевича, дать ему дань должное уважения, нашего признания, наверное, одному из самых наших великих земляков. Почему мы сегодня вот будет у нас презентация книги среди студентов, да, вечером? Почему мы все это делаем? Потому что это наглядный пример, который человек своим трудом, какой-то талантом, конечно, прежде всего, усердием, вот он практически из простой семьи, значит, и добился того, что вот он был генеральным директором Нижнекамского нефтехима 20 лет. И если бы не он, конечно, завод бы был, наверное, да, но он бы был совершенно другой, он бы так не расширился. Вот. И получается, у нас под одной крышей там в то время было 16 заводов самостоятельных, 5 управлений. Вот, значит, и его заслуга в том, что он не только занимался производством, но и очень большое внимание уделял социальным вопросам. Он заботился, где лечатся его работники. Тогда у нас в районе 25 тысяч работников было со всеми подразделениями. Вот. У нас там была, значит, комсомольская организация, 6 тысяч комсомольцев, вот, в которой я трудился, вот, с чего я начинал. Вот, я сам устраивался на работу, значит, и вот его такое отношение к кадрам вот, он никогда никого не, будем говорить, не убирал с работы. Если еще человек не получается, он его двигал параллельно куда-то, значит, этот человек в другой отрасли будет, значит, полезен. Вот это его заслуга, значит, вот эта вот селекция кадров и то, что он уделял огромное значение вот социальным вопросам, как озеленение в городе, как лечение людей, как детские сады, как школы, да. Вот, поэтому огромную роль он сыграл, конечно, для жителей не только работников, но и всего Нижнекамска. Тогда у нас в Нижнекамске жило в начале где-то, наверное, буквально там 50 тысяч. Когда он уже уезжал, было 235 тысяч уже. Какие годы были? Это было, ну, когда он уже уезжал, это было, получается, 86-й год он уехал, и вот он своим трудом, и тогда он уехал в Москву, был замминистра нефтедобывающей нефтехимической промышленности, а потом он стал министром Советского Союза нефтедобывающей нефтехимической промышленности. И потом, значит, после этого министерства уже стала, значит, у нас другая страна, перестройка, и он был главным советником, значит, Минтимира Шаймиевича по вопросам нефтехимии. Поскольку это был такой, он знал, какие заводы, как эта нефть вся, значит, перерабатывается, где перерабатывается. Это Оргсинтез, это Миннебаевск, это Лениногорск, это, значит, все вот эти города. И общее у нас развитие нефтехимии с Шаймиевым вместе, это, конечно, вот его тоже огромный вклад он внес. И надо отдать должное, что и теперь руководство Рустем Нургалиевич большое внимание уделяет, значит, нефтехимии, развитию этой отрасли. И поэтому у нас большой потенциал республики. Значит, решаются и социальные вопросы, и нефтехимия всегда у нас, вот это и спорт, и школы, и подрастающее поколение, и детсады, всегда этому было большое значение выделено, значит. Поэтому вот сегодня у нас будет презентация книги среди молодежи, мы расскажем все это вот нашим студентам, мы в прошлом году не успели это сделать, вот. Сегодня мы привезли книгу, книга уникальная, очень интересная, она выпущена год назад по инициативе руководства Нижнекамского нефтехима. Вот, поэтому, значит, вот у нас такой общий сбор, общее такое уважение мы всегда проявляем. Это живой пример, как трудом своим, усердием вот можно добиться огромных результатов. И все для народа как-то вот все с заботой о людях, с заботой о молодежи. Да, вот мы работали в комсомоле, он интересовался, значит, всегда был ему интересно, как молодежь. Он был очень малоразговорчивый, да, но вот как-то он, своеобразная была манера у него разговора, как-то надо было привыкнуть к ней. И все равно вот его вот эти вот кадровая политика, социальная политика, она играла огромную, конечно, роль тогда. Вот. Поэтому мы всегда его вспоминаем, добрая о нем память у нас. Поэтому вот приходим здесь почтить память Николая Васильевича Линаева. Это достойный пример. Вот, Рустам, я вас тоже благодарю.
что вы не забываете вот таких своих наставников, учителей, тех людей, которые действительно глубоко задумывались, что такое наше будущее в наших детях, в нашей молодежи. Поэтому, очевидно, вот он так серьезно к этому делу относился. А мы сегодняшние, неважно, молодежь или неважно, сколько нам по возрасту, мы должны своих героев знать. И вот так в лицо, и биографически, потому что это для нас, можно сказать, пример для нашей жизни. Чтобы из поколения в поколение это все мы смогли сберечь. Это дорогого стоит, это важное дело. И я, несмотря на то, что сегодня только приехала из Казани, вот Марат мне позвонил, и я бегом-бегом сюда. Спасибо. Узнала о таком человеке. Не каждому дано из простой семьи выбраться и быть министром. И народ уважать, любить, окружать себя с достойными людьми. Рустам, благодарю Татарштаб, что не забываем о таких людях. Не только один Лемаев такой, а многие у нас, многих мы вспоминаем, многих в Татарштабе чтим память. Это достойно. Svetləyə Allah pamət. rəhmət eləsin. Allah rəhmətində Allah bulsun. rəhmət eləsin. Yeri behişt olsun. Amin. Amin. Məkanı cənnət olsun. Аминь. Sənə də çox sağ ol. Təşəkkür edirəm. Благодарю тебя, что ты вокруг себя нас сплотил. Вот. Ну, хочется еще сказать то, что у нас же все-таки штаб образовался на базе ДЛ-16, который организовал Фикрат Казмирянович Табеев. Они тоже были друзья, тоже общались тогда, значит, вот, Кузьмин, значит, Валерий Владимирович, значит, Козлов Анатолий Иванович, вот, значит, 2 дня назад виделись тоже мы все тоже, значит, вспоминаем его. И был он неоднократным таким гостем ДЛ-16 нашего. И то, что вот мы сюда приходим уже вторым поколением. Вот в прошлом году был здесь Фарид Набиуллин, например. Бывает здесь Александр Разумный. Значит, у нас Дима Рязанов, тоже соратник его, вот раньше с нами приезжал. Хисматуллин сын. Вот это все его воспитанники, уже второе поколение. Вот Марат Каюмов. Значит, поэтому мы все вот стараемся, и дети уже второе поколение, вот так собираться. И, ну, поскольку мы все-таки занимаемся больше, наше направление это идеологическое воспитание молодежи, вот на таких героях, на таких примерах, да, на таких мы рассказываем биографию, вот сегодня посмотрим эту книгу, и нам на этих примерах мы воспитываем нашу молодежь, чтобы наша молодежь добивалась, чтобы наша молодежь стремилась вот, и своим трудом тоже в жизни занимала свое достойное место. Это есть будущее. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun kufuwan ahad. Ey Rabbim, шул бәндәгә Лимаев Николай Васильевичка урын җәннәттә булсын, авыр туфрагы җиңел булсын. Раббана атина фи дунья хасанатан ва кина газабан. Allah rəhmət eləsin. Жите с миром, Николай Васильевич, мы вас помним. Neçə yıllar ötdü. Mən listni biləm. Şu vaxtda aytgan bolsa, mana şulay qəbrinə nişətəsən. Ötən ol upravляющий 300 işlədi. Bu vaxtda Tatınırqastroyda işlədi. Mən bu listni biləm. Ol birinci ol işləgən vaxtda Nijnekamskiy şəhərində bir 50 işə getdi. Население onlar золотой медаль verdiler. По благоустройству города Нижнекамск ул işləgən vaxtda. Қазіргі уақытта Нижнекамскіда аңа памятнигі, мемориальный сквер қойдылар, как первый строитель города Нижнекамска. Основатель. Шул уақытта мына айтсаң еме, ғұмыр өткенін әлі ойлап тұрам, баштайымы, ойлап тұрам. Неге көп уақытлар өтті. Мына
Sizin kabirge şulay kim uylagan Xuday Taala buna şulay seçet salarmın deyip әлі Нижниковск әлі яш вақыт, жігіт вақыт. Уат ғұмырлар өте. Аллах Тағала yazған шулай кедерге дейді. Оны тұрырға шулай тағылыр. Яра урны жұмақта болсын, қабірлері кең болсын. Амин. Лимаев Николай Васильевич, честно говоря, пример для молодежи, начав с мастера, дойти до начальника цеха, потом от начальника цеха стать генеральным директором такой махины, как Нижнекамск нефтехим. Это глыба, на которой стоит вся промышленность Татарстана. Продукция этого предприятия распространяется от Франции до Японии. Из каучуков этого предприятия делаются шины в этих городах, как Париж, как Берлин, как Токио. И действительно человек внес огромный вклад в промышленность Татарстана. Благодаря ему сейчас республика процветает, реализуются многие проекты, благотворительные проекты, социальные проекты. Так что, Николай Васильевич, вам огромное спасибо. Вы действительно пример для нашей молодежи. Сейчас у молодежи не хватает такого момента, который у Николая Васильевича был. Это последовательность. Последовательность заключалась в том, что он из простой, обыкновенной семьи он смог дорасти до руководителя такого огромного завода. Он положил на это всю свою жизнь. Сейчас у нас люди, очень многие, очень молодежь, хочет быстрых результатов добиться. И вот когда говорили, что он пример, вот он как раз таки пример именно в этом, в последовательности, в том, что ничего не бывает просто так, и ничего не бывает по щелчку. Для того, чтобы чего-то добиться, и для того, чтобы потом люди вот так вот приходили и клали к могиле цветы, нужно всю жизнь для этого работать, получается. Штаб татар Москвы во главе с его бессменным руководителем Ималеем Рустемом Фаизовичем ежегодно проводит вот такие поминальные мероприятия в память о этом выдающемся человеке.